Всем привет, добро пожаловать на мой канал. Сегодня у меня новый хобби-влог, я Fix Price. Ну так, смотрю, что тут есть. Мне особо ничего не надо в плане канцелярии тут. Но все равно смотрю, вдруг что-то интересное. Но интересного пока нет. Все обычное. Ну, решила все равно чуть-чуть поснимать. Точилка. Брать ее не буду. Есть. Так, другой день. Я в авиапарке, парк Ходынское поле. Вот, все у меня тут такое в цвет, мятное. Раскрашивательный плед в виде мандалы. Кроссовки такие же. В общем, все. Вкусняшки, слива, персик я только что купила, помыла. Вот. И взяла свой папку свою. Так, сейчас буду раскрашивать фламинго, то, что мне Виолетта подарила. Выбрала я тут уже для себя иллюстрацию. Вот эту буду раскрашивать. Все-таки очень крутая раскраска, только в кисточке оказалось мало воды. Я не знаю, почему она точно не пролилась никуда, ничего не вытекло. Ну ладно. Это, в общем-то, тоже решаемо, но знать бы чуть пораньше, когда я была в авиапарке. Ну ладно. Или в студии хотя бы. Вот буду этими карандашами красить. С размытием. Все дела. Там посмотрим. Погода классная, не жарко, не холодно. Ну, у меня тут и термос, и, как видите, вот всякое разное. Так, немножко решила пораскрашивать на камеру. Я планировала маленький штатив взять, но в итоге забыла. Короче, как есть. Я пошла по достаточно простому пути, добавила цвет по контуру и размываю. Да, конечно, плохо, что в кисточке мало воды. Надо будет все-таки добавить, не полениться, потому что иначе вода плохо поступает. Что как-то так. А в следующий раз надо губку взять с собой, чтобы промокать кисточку. Хотя у меня есть даже салфетки, но сейчас что-нибудь придумаю. Ну, я здесь даже не ускоряюсь, так. В общем, потихонечку крашу с перерывами. Но поваляться все-таки, не за столом сидишь, как-то то рука, то нога затечет. Но все равно прикольно. Это акварель очень, конечно, хорошо размывается, акварельные карандаши. Цвет растягивается неплохо. Ну вот, что у меня уже получилось. Здесь вот два зеленых и черный был. Собственно, вот набора 12 цветов мне вообще, как выясняется, более чем хватает. Вот. Так что, например, сейчас вот эти листики я так раскрасила двумя зелеными и черным, а это можно к двум зеленым вот коричневый добавить, к примеру, и будет уже совершенно по-другому смотреться. И, в общем-то, не надо много цветов. Но это так и есть, потому что дома цветов много, а пользуешься все равно несколькими. Вот. Но эти карандаши мне еще нравятся тем, что ими можно раскрашивать и просто как карандашами, потому что акварельные, я думаю, ни для кого не секрет, что у них такое покрытие не всегда. Ну, знаете, вот если Лира Рембрандт, они хотя бы своеобразно так выглядят, то, например, Монделузу просто я не люблю пользовать. Наконец-то долила воды в кисточку. Буду раскрашивать. Вот. Как видите, фламинго я красным по контуру, и дальше цвет хорошо растянула. А здесь, когда листья высохнут, я еще добавлю цвета, чтобы было чуть-чуть поярче. Но жду, пока все просохнет. И так уже миленько. Вот. Действительно, цвет хорошо растянулся, не нужно было много добавлять красного. И вот
получился в итоге такой розоватый оттенок. Простенько и при этом с удовольствием, релакс. Отличный вариант. Добавила еще, как видите, пигмента по краям листочков. Правда, не заметила, что взяла бордовый, но опять же, это еще как вариант. Не только коричневый, но и бордовый можно взять. Да, по сути, можно и красный взять. А особенно для листвы водной тематики. Замечательно. Так, теперь перехожу к нарвалам. Это совместное раскрашивание с Мариной и Оксаной. Марина мне эту раскраску с Юлей дарили. Ну и я дома начала маркерами, как вы помните. И вот теперь надо здесь красить. Я в Икее просто хожу, смотрю. Мне ученица попросила кое-что купить. Вот. Ну и заодно, конечно, хожу, смотрю, вдруг что-нибудь новенькое. Ну, вроде новенького нет. Эти фломастеры крутые. Что тут краски? Это я не знаю, не пробовала. Ну и вроде пробовать не буду. Так, это что? А это маркеры, как я поняла, для досок. Ну, это я тоже так, чисто для интереса смотрю. Любопытствую. Вообще как-то скучный магазин. Может, потому что это в авиапарке, то есть, ну, как бы он не самый огромный. Мелки восковые, обычные мелки. Так, что тут еще-то? Ну, маленькие наборы фломастеров. О, карандаши с кисточкой и точилкой. Это, наверное, акварельные получаются. Но, опять же, акварельных карандашей много. Брать даже на пробу не буду. Не вижу никакого смысла. Ну, тут много всего. Бумага. Он пенал какой мятный. Даром, что молния красная. Папки. И по ходу действия их можно раскрашивать, наверное. Сейчас посмотрим. В наборе 4 штуки. Ну, прикольно. Так. Это что? Это вот этот конструктор. У меня когда-то был такой в детстве. Что-то делала, нравилось. Но у меня много чего было. Еще сейчас посмотрим. Ну, тут всего полно. Вариант раскрасок в рулоне. Здесь очень много народу, так что прошу прощения, урывками снимаю. Это у меня есть на кровать. В Ашане краски луч 111 рублей без акции, брать не буду. Акварельная бумага 89 рублей. Сегодня уже другой день. Я вчера уже ничего не стала снимать. Я заходила в Ашан и взяла себе вот такую папку. Еще умудрилась ее немножко помять, но я, в общем-то, не переживаю, потому что папка эта в сумке в любом случае помнется при использовании, так как я ее беру, вы знаете, для того, чтобы складывать на прогулку туда раскраски и тому подобное. И вот, например, поэксплуатировав такую же папку формата А5, ну, вы видите. Вот. Но я пока мне еще с ней похожу немного, вот, а потом, конечно же, наверное, сменю. Ну, пока нормально. Нет, ну, конечно, она изначально выглядит посимпатичнее, более прозрачная, все дела, но по факту она и в негодность приходит с такой скоростью, что не менять же из-за этого. Вот. Но зато с этой папкой уже можно будет брать какие-то другие раскраски уже как раз формата А5, потому что сюда они, я говорила, не помещаются. Давайте попробуем сюда. Ну вот. И легко входит раскраска, и еще место останется. Ну, просто замечательно. Ну, в теории, если папку не закрывать, да, то можно даже вот так вот складывать. Ну, это я посмотрю. В принципе, и так нормально. Короче, я довольна, что наконец-то купила. Стоила она
Наверное, рублей 19. Я уж точно не помню. Мне кажется, рублей 19. Что вот это, кажется, 14 стоило. Тоже тут есть кармашек, но мне особо не нужен. Так, значит, я люблю раскрашивать нарвалов. Я по итогам на прогулке ничего так и не раскрасила, ну а здесь, как видите, вот. Я уже просто показывала, ну, заодно еще раз покажу. Так это выглядит. Уже с более нормального ракурса. Ну, фон реально пока лишний тут. Не, ну, может, потом сделаю, пока я не вижу, что он здесь необходим. В общем, эту иллюстрацию я буду раскрашивать сейчас. Уже доделаю, а то как-то... Не, ну можно ее оставить на следующую прогулку, но лучше уже сделаю сейчас, чтобы и из планов вычеркнуть. Ну и процесс я вам, безусловно, покажу. Если бы я раскрашивала на прогулке, ну, я же брала, да, как бы вот эти и пастельные Берлинга. И изначально я думала, что здесь буду Берлинга использовать, но потом решила, что, ну, удобнее акварель. Тем более я не сильно люблю вот эти мелкие детали, а акварель будет в помощь, акварельные карандаши. Ну и раз так, в общем, сейчас я достану их из коробки, все карандашики, и ими же здесь и воспользуюсь. Так, доставайся. Не знаю, надо, наверное, вот эту часть будет отрезать, потому что она прям очень сильно мешается. Я сначала не отрезала, потому что думала, буду эти карандаши вот здесь вот вешать, но в итоге они как-то прижились на полке и нормально. К тому же, учитывая, что они у меня как-то так пошли, то... Может, и не очень быстро, но они у меня вообще как бы закончатся. Я вчера провела просто потрясающий день. Я прям очень соскучилась по нормальным прогулкам в любимом парке. Много качалась на качелях. Там, кстати, повесили еще гамаки. Я потому что не знала назначения там таких штучек. Оказалось, это как раз для гамаков. Так вот, я качалась на качелях, там был, ну, потрясающий вид, как вы знаете. И я вдруг поняла, почему меня, помимо этого места в Москве, да, тянет в Питере, там, в Девяткино, в Мурино. Ну, понятное дело, что там в любом случае метро Девяткино, станция Девяткино, и через это я еду на дачу, когда бываю в Питере. Но все-таки меня вообще как-то тянет к этому району. Я поняла, почему. Потому что он же тоже связан с авиацией. Я вообще боюсь самолетов жутко. Но почему-то вот такие места, они как бы все равно обладают какой-то энергетикой. Поэтому вот, например, Ходынское поле, парк, это бывший тот самый аэродром, например. Ну, Мурино там тоже, короче, как-то связано там. Но факт тот, что меня и туда очень всегда тянет, и мне и в том, и в другом районе очень хорошо. Вот. Я почему-то как-то вчера это осознала, какую-то связь, хотя я уже давно заметила, что даже по благоустройству Девяткино, Мурино очень похоже на Ходынский, ну вот метро ЦСКА, вот это, чем-то. Не всем, но чем-то. И я вчера, когда в парке гуляла, там два парня разговаривали. Один сказал, что вот я бы не подумал, что это вообще Москва, и это типа вообще Москва будущего. Ну вот я думаю, что Мурино и Девяткино Питер будущего. Хотя, наверное, многие петербуржцы со мной не согласятся, потому что многие этот район не любят. А я считаю, что он классный. Ну, для меня он, правда, классный. Хотя там много летунов из окон практически каждую неделю. Ну вот, еще одна иллюстрация
по плану раскрашено, довольно нежно, все такое пастельное, как я люблю, где-то уже в последнее время, в последний год где-то. Вот. Ну что ж, это замечательно. И вот я понимаю, насколько совместное раскрашивание, оно все-таки так мотивирует какие-то двигать раскраски. Нет, ну, я бы, например, эту и сама с удовольствием бы красила и так. То есть вот равно как и единорогов, и фламинго, потому что они, на самом деле, они все очень классные, но совместное раскрашивание еще больше к этому как бы подталкивает. Ну и вот я даже замечаю, что когда вот у меня первая раскраска про единорогов появилась, я как-то и по порядку сначала красила, и тоже хотелось как-то и блесток добавить, там еще чего-то. Вот. И здесь как-то, вот, не знаю, мне кажется, что у меня к ним чуть более даже серьезный какой-то подход, чем к более основательным раскраскам. Здесь хочется что-нибудь такое вот прям постараться сделать при всей простоте. Но вот здесь вот у меня, ну, кто смотрел видео, знает, вот я нулевку маркер использовала, вот здесь вот виден такой вот эффект, мне понравилось. Но больше всего мне, конечно, понравилась вот эта иллюстрация. Я тогда здесь применяла фломастеры на фон, размывала вот их. Потом гуашь применяла вот на эти самые цветы. Получилось очень фактурно и сочетается хорошо. Ну и, конечно же, маркеры. И вот здесь вот на ресничках тут вот немножко блесток. Тоже вот мне как-то так зашло. Вот еще я нулевку тут применяла. Ну, здесь вроде совсем по-простенькому, но тут зато черный фон. Ну, тут пока я не знаю. Я не вижу тоже тут фон. Захочется — сделаю. Не захочется — не сделаю. Я думала сделать, может быть, в Ашане какие-нибудь там полистушки раскрасок. Ну, вчера, честно говоря, у меня уже не было сил. Я так находилась, нагулялась, поэтому решила оставить это на следующий раз. У меня вообще как-то в воскресенье такой, знаете, день отдыха, но активного. То есть, когда я провожу сначала, встаю рано, провожу занятия по танцам, а потом много хожу, дышу воздухом, и все такое. А понедельник у меня день, вроде тоже я не бездельничаю, но он такой идет совсем на релаксе дома. Ну, а это видео я буду завершать. Если оно вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Заходите в Инстаграм 37 рыжая 38. Под видео будет ссылка на приложение «Активный гражданин». Если вы живете в Москве, то сможете установить его, участвовать во всяких городских голосованиях, опросах, новостях и, соответственно, получать баллы, а потом обменивать их на очень классные подарки, промокоды и тому подобное. Вообще каждый найдет там для себя что-нибудь интересное. Благодарю вас за просмотр. Желаю вам здоровья, настроения, вдохновения, уютных раскрашивательных вечеров. До скорой встречи. Пока-пока.